Гуманно законодательный акт современной России принимался в непростое время, когда людей переполняли эмоции. Народы, которые подверглись репрессии, требовали от власти признать, что они не преступники, и, наконец, снять с них это клеймо. Для репрессированных народов, людей, которые пережили депортацию, было делом чести восстановить справедливость. И во что бы ни стало доказать, что мы не преступники, и принимать такие решения в отношении целых народов – подлость и беззаконие. Ингуши никогда не падали духом и шли к своей цели. Они были убеждены, все будет по-другому, дождались. Со дня принятия Верховным Советом РСФСР закона о реабилитации репрессированных народов прошло 28 лет. В 1991 году его подписал первый президент России Борис Ельцин. Не может быть неправого народа. Могут быть неправы руководители и их действия, но только не народ. Какой бы он малый ни был, малый, средний, большой, неважно, народ всегда прав. И то, что принял сейчас решение позавчера Верховный Совет Российской Федерации реабилитировать все репрессивные народы Российской Федерации, я вам об этом официально заявляю. Это значит реабилитирован репрессивный ингушский народ. Важное историческое значение закона состоит в том, что он осудил репрессивную политику, практиковавшуюся на государственном уровне по отношению к целым народам. Его принятие стало важным политическим шагом, положившим начало восстановлению исторической справедливости в отношении всех депортированных народов. Но нашлись и те, кто поддерживал решение Сталина. Даже из уст государственных деятелей Компартии Советского Союза не раз звучало, что нас не реабилитировали, а помиловали. Более того, некоторые политологи оправдывали депортацию целых народов. Принятый 28 лет назад закон Российской Федерации о реабилитации репрессированных народов 26 апреля 1991 года, конечно, имеет для нас крайне важное значение. И не случайно его называют главным законом в истории ингушского народа. Хотя есть люди, которые считают самым гуманным законом 20 века. Я тоже с этим соглашусь. Но он не был сам по себе просто подготовлен в этот день. Вот захотелось там нескольким лицам и подготовили. Он имеет свою предысторию, потому что любой закон вырабатывается только в том случае, если какие-то условия позволяют его принимать и реализовывать. С этой точки зрения, конечно, попытка и действия нашего народа, общественного движения, политического, всего народа в целом, скажем, действия в защиту своих прав, восстановление своих попранных прав 1944 года продолжались буквально сразу, начались, то есть буквально сразу после смерти Сталина в 1954 году. Тогда впервые ингушские писатели, интеллигенция ингушская, и не только интеллигенция, обратилась с письмом в Москву, писала многократно, и в том числе и Джабали Картоев, Идрис Позоркин, Хаджбек Муталиев, Джамудин Яндиев. В принципе, они вся интеллигенция, которая в основном тогда была сосредоточена в городе Фрунзе, ныне Бишкек, Киргизстана, там они написали письмо в Москву. Сам исторический документ принимался усилиями видных ингушских деятелей, среди которых Мембулат Богатырев, Беслан Костоев, Муса Дарсигов, Ибрагим Костоев, Бесултан Сайнароев, Хамзат Фаргиев. Большой вклад здесь внесли и выдающиеся личности страны. Это патриарх Московский, всея Руси Алексий, академик Дмитрий Лихачев, космонавты, писатели и общественные деятели. А решающую роль в создании республики сыграл человек из народа, настоящий патриот Муса Дарсигов. Почему, когда советская власть устанавливалась, ведь все большевики, большинство они, где мелкие нации искали, чтобы их не уничтожили белые армии. Вы посмотрите, за то, что ингушский народ и чеченский не дал большевиков растерзать белой армии Деникину. И вы посмотрите, 1000 человек они уничтожили, все равно наши чечен ингуш ни одного большевика не выдали. Для чего нужно было выселять в 1944 году? Для чего это нужно было? Позже Муса Дарсигов встретился с Михаилом Горбачевым. У них состоялся очень важный разговор, на котором депутат попытался убедить Горбачева в том, что этот документ необходим репрессированным народам.
авуку ер, ага ер, сухок бахти ерас, есть агой ерас, главное керчи дол дышль ерас. Так это тир. Я суарвак ерас чур. Суарвак ерас уду ерас, не хочу я с вами больше беседовать, грубо ерас. Ах, говори, вот это ерас мужской разговор. Ну, Сергеевич, ерас, да. Я не пришел ерас, Аллаху хагин, я пришел за весь народ. Нас обзывают ерас, бандиты, нам генералу нету, полковнику бахти ерас, генерал бахти ерас, это класс яхаш. Даже ерас, Советский Союз, масса гудкун доверили. Цад доверия после ерас, КГБ вдохтус ерас был. Я принимал участие, когда мы пошли к Лихачеву, академику, который также написал свое обращение Верховному Совету, что надо принять этот закон. И вот от космонавтов, от религиозных деятелей, и мы все-таки сумели убедить, что этот закон надо принимать. И он был принят. Он был принят без единого возражения. Закон о реабилитации репрессированных народов положил начало созданию ингушской государственности. Безусловно, этот документ изменил многое. Не стереть обычаи, традиции, заветы предков. Ингушетия стала полноправным субъектом Российской Федерации. Страницы прошлого всегда будут в памяти. Важно не забывать то, что было пережито, смотреть в светлое будущее, воспитывать новое поколение и развиваться во всех направлениях. Рина Сычоева, Новости 24.